Здравствуйте, дорогие друзья! В эфире рубрика «Взгляд снизу». Я ее ведущий Михаил. Сегодня мы обсудим самые главные вопросы, волнующие не только меня с вами, но и всю Россию, с нашими независимыми экспертами. У меня есть такой вопрос тебе. Вот на дворе уже осень, да? Вот, тебе нравится время осень? Мне нравится лето. Тебе нравится время года осень вот, у нас сейчас, которое? Да. А чем нравится она? Потому что опадают листья. Это когда все листья падают и летают птицы на рынок. Мне нравится. А тебе? Мне тоже. А тебе? Нравится. А чем нравится? Потому что Новый год скоро настанет. Поэтому нравится осень? Да. А тебе? А у меня осенью будет день рождения. Ну, правильно, чем не нравится? А тебе? Мне потому что листья там падают. Тоже верно. Можно гулять. Да. Бегать по лужам, да? Ага. В резиновых сапогах, потом И приходить да, домой. можно валяться в грязи. Да. Чтобы потом получить дома, да? Какую-нибудь песенку знаешь про осень? Нет? А гимн России знаешь? Да. Можешь вспомнить? Стесняешься? Ну ладно. Я знаю только про осень припев. Какой? Ну давай. Последняя осень. Все. Ребят, а исполните давайте что-нибудь осеннее такое вот. Какая осень на гия кидает листья на запретку. Душевная песня. А почему тебе нравится лето? Конец света. Ну, лето тоже хорошее, но мне оно больше всех нравится. Потому что можно на тракторе Пуккера ездить, пластилин у бабушки лепить. Что хочешь делай, я однажды купался. Вот, не помню. Однажды я пришел в баню, в кальку, и там все страшно у меня было. Угу. Хорошо. Скоро осенние каникулы. Чем будешь заниматься на осенних каникулах? Буду играться в игрушечки, чуть-чуть писать. Прописанными буквами. Ну, конечно, это же печатно. В гости ходить? И все? Да. Сидеть дома, мультики смотреть, есть по гостям в разных городах. Разные города. Ты любишь путешествовать? Молодец. Может быть, на велике покатаюсь? И все? Да. А футбол, играть, валяться в грязи, там бегать? Нет. Нет, это не твое, да? Да. Какие планы на осенние каникулы? А что он ведь поломанный микрофон? Сейчас. Пока еще не придумал. В компьютер, в смартфон играть буду. Ну, у меня в смартфоне игры нет. Ну, в интернете тоже работают, но за них деньги платить. Сколько денег ты платишь? Я вообще на них, я однажды отправил гонки на зелах, мне какой-то кот дурак прислал. Ну вот, видите, кот прислал, и все, я вижу там какой-то кот. И, ну, я его не удаляю, какой-то там корова. Не помню уже, ну, не помню. Нравится тебе школа наша? Да. А почему? Потому что в ней можно учиться и потом поступить в институт. А в какой институт ты хочешь поступить? Кем ты хочешь стать в будущем? Косметологом. Какая интересная профессия. А почему ты? Потому что там можно людям делать маски. Тебе нравится делать маски, да? Сама себе когда-нибудь делала? Нет? А кому делала? Пробовала? Никому не пробуешь? Ну, еще у тебя все впереди. А кем хочешь стать, когда вырастешь? Пограничником. Строителем. Потому что можно строить дома. Дома можно строить. Можно строить дома, дома можно строить. А что еще строить можно?
можно сарай построить. Тут кем хочешь стать? Полицейским. Полицейским. А почему такая ответственная работа? Потому что дадут пушку. Ментом. А почему ментом? Потому что у меня менты в криминалке ходят. Вот кем ты хочешь стать? Машинистом. Машинистом? Почему? Почему такая сложная профессия? Потому что я хочу получать 80 тысяч. По-моему, весомый аргумент. Sha-na-na-na-na.